Бег единства, начавшийся 26 июля в Ужгороде, добрался до Киева. Основная цель акции – провести украинские и крымско-татарские флаги через всю Украину и поддержать людей, которые остались на неподконтрольных Украине территориях, показав единство народов. В пробеге приняли участие и наши корреспонденты. Киевские байкеры встретили колонну с Западной Украины. Сегодня под крымско-татарскими и украинскими флагами поедут через Полтаву и Днепр. Завтра – Запорожье, Мелитополь и планируют завершить мотопробег на Чингаре. Всегда стараемся напомнить и политикам Украины, и мировым политикам о том, что проблема Крыма не решена. И пока она не будет решена, мы будем за это бороться, с тем, чтобы Крым вернулся в состав Украины, и крымские татары наконец-то получили крымско-татарскую национально-территориальную автономию. Они основали фонд помощи участникам АТО. Да, у нас есть благотворительный фонд, это «Оберіг країни». Но каждая из нас, у нас есть свои подопечные, у нас есть свои бойцы, которых мы ведем. Поэтому каждая из нас, как и личность индивидуальная, занимается вопросами. Но когда кому-то нужна помощь срочная, как мы говорим, на вчера, то тогда, конечно, не только участники нашего фонда, другие волонтеры, даже бойцы откликаются. По пути к группе будут присоединяться байкеры с разных уголков Украины. В мотопробеге и эстафете передачи флагов приняли участие свыше 200 мотовладельцев. На Чингаре участникам мотопробега будут ждать представители местного меджлиса, общественного объединения «Аскер» и участники батальона Намана Челебиджихана. Там участники мотопробега и активисты планируют поднять флаги Украины и крымских татар. Лидия Полянская, Асан Иминов, Заман, АТР.